У Сонки хуёвая асценденция. Хайл Лучше не играть. Витальевич, ты красавец в хорошем смысле. У меня вопрос. Хейтер Нахуй ты равно стучишь пидор. по клаве Факт. мышки? Факт. Блять, че делать? Женился, месяц не прошел, а дату свадьбы уже забыл. Зера ту-ту-ту бо-ту-ту-ту тя ту-ту-ту ги ту-ту-ту работяги работяги-та-да-та-да-та-тары та-да-та пидары-пидары. Капаприде. Нахуя я стучу по клаве и мышке? Я холерик, ну, мне надо по-любому постоянно что делать. Понимаешь, если бы я не стучал вот так вот, да, то я время от времени вот так вот делаю. То есть я часто делаю так вот эти вот, эту вот хуйню, типа делаю даже сильно так, что рукам больно. Я постоянно должен что-то, ну, или я буду по клаве стучать, или по мышке, или я буду хуярить просто кулаком в стенку. Или я буду по себе хуярить, вот. Это вот самое такое, ну, безболезненное для себя. Мне надо постоянно что-то хуярить, ну, что-то где-то стучать. Я холерик, мне надо, чтобы что-то происходило, какое-то движение. Ну, это трудно объяснить. Рейзи меня, go all in с тобой. С этим я all in хочу. Вот прям хочу. Вот прям хочу. Go all in, go all in, go all in, go all in. Go all in, симка, easy, go all in. Go all in, рейз, я тебя рейз и поехали. Давай, поехали, погнали. О, ура, поехали. Easy call. Спасибо. Только не переезжай. Изи для папизи. Изи. Оп. Парни, еще плюс 9.19. Что-то легкость бытияры. За подписку в Twitch Prime стримы получают деньги так же, как и от любой другой подписки. Так что это отличный способ его поддержать. Ну и отлично. Считаешь ли ты траву за наркоту? Поддерживаешь ли ее легализацию в России или Украине? У меня нету мнения на этот повод, потому что я, очевидно, никогда в жизни траву не курил. Я, ну, вообще, я в своей жизни пробовал сигарету в 14 лет один раз. Вот. То есть я ко всему этому изначально негативно отношусь, и я с этим никак никогда не был связан. Насчет того, поддерживаю... Я не знаю, понимаешь, легализацию. Я вообще не в курсе даже. Мне по большому счету плевать. Мне плевать. Ну, вообще, в принципе, наркотики, ну, с точки зрения естественного отбора, да, наркотики должны быть легализированы. В халате и тапках по улице ходишь, бесноватый. Вот видишь, в чем я сейчас одет? Сейчас я покажу, в чем я одет. Сейчас вебку увеличим. Сейчас я отвечу про наркотики. Я считаю, вообще, в принципе, в рамках естественного отбора можно легализировать все наркотики, да. Любые наркотики. Сделать на них огромную цену и все легализировать. И пусть людишки там, допустим, себя хуярят. Я вообще не знаю, насколько там травка, смотря какая, я не знаю, насколько она вредная для здоровья. Я слышал, вообще есть трава, которая, ну, типа, не вредная для здоровья особо, да, ну, типа, безопаснее сигарет. Я не в курсе, я вообще, ну, я в этой теме не особо осведомлен. Но в целях естественного отбора пусть себя убивают, кто хотят, если там, ну, чем-то вредным прям хуярится. Короче, ну, сложно говорить о том, о чем ты ничего не понимаешь, согласись. С чем я хожу по улице? Я по улице часто выхожу в домашней одежде, там, в магазин или куда-то недалеко. Когда мне выйти надо по делам, там, на время больше часа, я одеваю одежду уличную, так сказать. Вот, допустим, в чем я сейчас одет. Сейчас я покажу. Мне нужно вебку отдалить, чтобы показать. Так, сейчас отдалим вебку и покажем, в чем я одет. И в чем я, вот, допустим, вот, мог бы выйти на улицу сегодня, там, в магазин или недалеко куда-то. Раз, два, три. Вот я отдалил вебку. Сейчас я покажу, в чем я одет и в чем я могу выйти на улицу. Вот сейчас, да. Просто, прямо сейчас мог бы просто взять и выйти и там походить. Собственно, вот. Спортивные штаны. Такая кофта. Еще мог бы сверху набросить... сейчас покажу. Во, еще мог бы сверху набросить такую бомжатскую... Ну, так мог бы просто выйти на улицу, и все, мне вообще похуй. Как бы, и вот примерно вот так вот, да, как я показал, да, большинство времени я хожу по улице, вот так вот, да. То есть, да, в принципе, как бомж, но мне вообще поебать. Мне максимально поебать. Я переодеваюсь что-то более-менее, так сказать, приличное, более-менее что-то приличное, только когда я далеко хожу на улицу, надолго.
Как по мне, тогда есть смысл уже переодеться, что-то одеть такое, ну... А так я просто в домашней одежде взял, вышел, пошел. Чем? Мне вообще, ну... Мне это не волнует. Мне не волнует, что обо мне думают другие людишки. Меня ни капельки не волнует. Нет, меня нету на продати. И в Steam не добавлялся я. Если буду добавляться, то в ЛС напишу тогда на Твиче, если нужно будет. Утю-тю-утю-тю. Утю-тю. Хорошо, Татарыч. Хорошо, Татарыч. Спасибо еще за штуку. Надеюсь, ты не думаешь, что я тебя забайтил еще на штуку? Я реально хотел узнать. Потому что там челик тобой подписывается и мне пишет, когда я, типа, пишу ему, нахуй ты мне что-то пишешь, типа, ну, потому что я в КА не поверю, что это... То есть, короче говоря, большинство моей домашней одежды, она больше по размеру, как вы видите. Вот, допустим, эта кофта, я не знаю, какого она размера, но это как минимум, не знаю, XXL кофта. Или XL. Или XL+, там, не знаю, какие вообще размеры определять. Короче, эта кофта вот большого размера, да. И большинство одежды моей, ну, по крайней мере, ну, по крайней мере, кофты. Большинство моих кофт, они, типа, большого размера на меня, которые я дома ношу. Вполне может быть, типа, выгляжу как бомж. Но мне абсолютно поебать. Мне падло каждый раз переодеваться, когда я хочу выйти на улицу, что-то сделать. Выйти на турники на улицу, выйти в магазин, выйти по еще каким-то делам, выйти в банк сходить, еще что-то, еще что-то, еще что-то. Я просто беру и иду, и мне поебать, кто что думает. Меня это не волнует, меня это не волнует. В жизни есть вещи, которых, ну, 100 раз важнее думать, чем о какой-то хуйне. Я потом даже не задумываюсь, просто взял и пошел. Куча вопросов, сори. Тебя спрашивали ранее про мечту. Про глобальную ты не рассказал. Личный вопрос. Все-таки с чем они связаны? Саморазвитие или в области захвата мира? 21 ЛВЛ Клифф 20% quality вообще существует. Есть ли у на кого-нибудь? Ни у кого За нет, что ни у кого любишь нет. героичей? Как проходит день рождения? Клива ни у кого нет в продаже, потому что никто кливом не играет. Зачем ты тратишь мое время на это бесполезное говно? https://pp.vk.ms/c637727637.8v75 задоньте по пичу ссылку. Очко Хлои Мариц 0. Макс репост. Уже зашел по ссылке твоей, кайф, проверяй. Про глобальную ты не рассказал, личный вопрос. Все-таки с чем они связаны, саморазвитие или в области захвата мира? Нет, я могу сразу сказать, что я не мечтаю захватывать мир, я не мечтаю стать каким-то там супер богатым. Об этом я не мечтаю стать каким-то президентом, там, об этом я тоже никогда в жизни не мечтал. Захват мира, мне на это абсолютно поебать, понимаешь? Зачем мне мечтать о захвате мира, если вот мне уже сколько там лет? Почти 26, а человек вообще живет, там от силы там здоровых лет, без болезней, там от силы 50 лет. Потом он будет еще там болеть, не знаю, лет 10 или 20. То есть, ну, нахуй вообще мечтать о захвате мира, если человек очень мало лет живет. У меня таких глупых мечт нет, я считаю, что это все useless. Если бы человек жил 1000 лет, тогда можно было как-то, ну, в этой области развиваться, там, типа, захватывать мир. Но если человек живет там каких-то жалких пару копеек лет, то... Не. Саморазвитие, ну, по дефолту, я, конечно, да, мечтаю быть супер охуенным. Это само собой. Саморазвитие всегда меня интересует, это да. 21 левел клифф, 20% quality вообще существует. Ну, никто не играет клиффом, поэтому никто не валит клифф, чтобы, ну, получить 21 левел клифф, 20% quality, нужно иметь левел 20 клифф, 20% quality, и левел 20 клифф, 20% quality завалить удачно, чтобы он был 21. Левел, собственно, 20% quality. Но клиффом никто не играет, вот, поэтому никого его нету. За что любишь Героичи? Героичи моя первая игра, по сути, на компьютере серьезная, да. Я вот герои там Возрождения Эрафии, если я не ошибаюсь. Когда супер давно, когда был очень маленький, папа меня привел на работу к себе и типа, чтобы я поиграл в героев, третьих героев. Они как раз только вышли, они у него откуда-то оказались, у папы моего. И типа, это была моя первая, что игра на компьютере, Герои 3. И я в них играю всю жизнь, да. Но я в них никогда серьезно не играл. Я в них всегда играл казуально. Как проходит день рождения? Да, обычный день. У меня праздников в жизни нету, я не люблю праздники. Мне не кажется, что праздники это вообще, ну, типа, обычный день превратить в праздник. Почему? Типа, ну, просто так. Тогда любой день может быть праздник, понимаешь? У меня любой день праздник, считаю, что может быть, если я захочу. Ну вот, сегодня, допустим, оп, праздник, все. Какая разница, день рождения или нет? Любой день может быть праздником. Хирстону просто нет желания, просто нет желания играть в Хирстон. Вот, ну что я могу поделать? Ну если нет желания, что мне делать? Без желания стримить его, это же будет говно контент.
Зачем играть в игру без желания? Тем более стримить. Если у тебя нет желания к игре, ты в нее, очевидно, не будешь играть, правильно? Так нахуя тогда стримить? Это еще, это, ну, это вообще будет помойка. Героину? Никак. Негативно, скорее, наверное. Я негативно отношусь к наркотикам любым. Почему ты одеваешься как бомж? Куда ты бабло сливаешь? Какое вообще твое дело? Начнем с того, что... Ну, я в первую очередь одеваюсь как удобно. И да, в большинстве случаев я хожу по улице в домашней одежде. Мэйби это и выглядит как бомж, я не знаю. Но мне вообще на это поебать, ну. Меня это не волнует. А если ты имеешь в виду мою уличную одежду, которая у меня на фотографиях ВКонтакте, то у тебя погоняла бомж. Потому что там, ну, я считаю, там хорошая одежда. Короче, ну, я тебе не знаю, что ответить. Почему тебя это так волнует? Это донат на развитие стрима. Он принесет тебе бешеную удачу в ранкеде, но только если Удача ты в сегодня ранкеде. вечером потратишь 30 минут времени, чтобы создать 2 или 3 разные сцены с положением вебки для разных игр. Чтобы не тратить время на ее перемещение каждый стрим. Утю-тю-тю-тю, А как мне сделать сцены, понимаешь, в чем прикол? Как мне сделать сцены, чтобы у меня еще каждая игра осталась здесь? То есть, смотри, вот у меня, видишь, список игр и список вот, донаты стоят, и игры, и рабочий стол. Как мне, вот смотри, вот у меня сцена, чтобы отключить, типа, хуёвый донат. А как мне сделать, ты мне предлагаешь создать еще 3 сцены с разными положением вебки, и при этом еще, смотри, создать 3 сцены, да, с разным положением вебки, и еще добавить сюда донаты, рабочий стол, вебку, ну, то есть, да, и все игры. Это минут 10 уйдет. Минут 10 сидеть, создавать сцены, все это добавлять каждый раз, да. Мне лень. По-моему, проще вебку перемещать постоянно туда-сюда, чем один раз вот так вот. Логика ленивого человека. У меня миллион хейтеров. Никакая удача в ранкинге мне не Папаня, поможет. здорово. 2 вопроса на стриме. Первый. Как ты учился играть в покер? Книжки или вода в интернете? И никогда не думал ли зарабатывать покером? И второй. Как тебе сериал «Приссон Бриак» и будешь ли смотреть его продолжение? Удачи на стримах. Работягам привет. О чем я говорил? Короче... Наконец-то норм-контент, а не помойка 2. Авичат. О чем я говорил? Меня перебили. Спасибо, сейчас отвечу. Собственно, мне было 16 лет. Я, как и очень многие, да, в то время, на Poker Strategy получал бесплатный бонус в $50. Был такой сайт, называется Poker Strategy, да. Там можно было получить, типа, сайт обучения игры в покер. Тогда покер только развивался, типа, ну как развивался, в СНГ точно развивался. Интернет-покер тогда в СНГ только развивался. Можно было получить бесплатно $50, если ты прошел курс обучения. Очевидно, можно было заабузить. Там нужно было указывать паспортные данные, но, очевидно, я находил способ постоянно разные паспортные данные им давать. Я получал с Poker Strategy по КД по $50. Где-то примерно я проебал $500, ну, то есть не своих. Мне их просто подарили. $50, $50, $50. Я проебал $500, пока я, вообще научился играть в покер и понял базовые принципы игры. Смотрел всякие воды на Poker Strategy, типа, пытался учиться играть, пытался думать, пытался даже использовать программы статистические. И да, я пытался зарабатывать покером, когда мне было лет 18-19, но мне никогда не получалось, хотя я даже пробовал сидеть играть, типа, как задрот, типа, открыть там 12 столов, мультитейблить там NL10 со статистикой. Я максимум доходил до NL25. Я не смог побить даже NL25, то есть я не осилил побить NL25. Я играл 12 или 18 столов, то 12 играл столов, то 18 столов. То есть играл, не меньше 12 столов, NL25 со статистикой, бывало 18 столов, и я не смог побить. То есть NL25 побил меня. И, собственно, с тех пор я понял, что покер это не мое, что все-таки в покер мне никогда толком, не научиться играть. Я лудоманил в покер, как и в казино. Я еще онлайн-казино всегда играл, в реальной жизни играл на игровых автоматах по КД и так далее. И, как ни странно, вот мне везло выходить в плюс, что в казино, что в покере.
И, собственно, поэтому я до сих пор продолжаю играть. Но я уже играю в фуфанчик, я играю редко в покер сейчас. Ну, как редко. Намного реже, чем раньше. Когда мне было после 20 лет, я уже начал трейдить в доте, поэтому, опять же, мне не было смысла продолжать играть в покер, потому что трейд в доте я мог получать от доты трейдом просто $500 фри, считаю, что каждый месяц, особо не напрягаясь. Поэтому мне уже не было смысла в покер играть. Батич, нашел посты, Батич. где форсили твои игры с Вестом. Поясни работягам, кто это такой, почему с ним играл, что из себя представляет. И ты говорил, что играешь only соло. Короче, Да. расскажи про это Вере, интересно, вроде еще никто не форсил, хотел бы знать. И как относишься к связкам с Виспом, в общем, расскажи. Понял вопрос, еще отвечу. Один из моих аккаунтов я прокачивал в анранкеде. То есть не в ранкеде. Это было не пати ранкед. То есть, как я говорил, так и есть. Один из моих аккаунтов, когда-то давно, я прокачивал в анранкеде, чтобы, ну, дойти до ранкеда. Как ты знаешь, раньше, не знаю, как сейчас, раньше нужен был 13 левел. Нужно было прокачать аккаунт до 13 уровня, прежде чем тебе открывается калибровка в ранкеде. Один из этих аккаунтов я, собственно, прокачивал с челиком, знакомым, который играл only на Виспе. У него был... Так, я сделал, подожди, сейчас. Был у меня знакомый, у него ник Олич. Я даже не знаю, где он сейчас, он что-то вроде в армию уходил, я не знаю, вернулся или нет, я без понятия, я с ним сейчас уже не общаюсь. Был у меня, короче, знакомый, вот этот вот Олич, играл на Виспе only, и я вот с ним просто играл в анранке. Я не помню, как он меня уже уговорил с ним поиграть, я хз. Ну, играл с ним, мне, в принципе, он устраивал, мы с ним играли в анранкеде вот вдвоем, там, с винрейтом 90% плюс, и, типа, по фасту я доходил до ранкеда, и меня это устраивало, я с ним вот просто играл на Сларке, на Грейскинге, Road to Ranked. И, собственно, все. По мне, ничего особо интересного. Я играю only solo, да, это относится к ранкеду. То я играл пати unranked, чтобы просто получить быстрее 13 уровень, побыстрее. И, кстати, если что, перед ранкедом, вот, раньше, не знаю как сейчас, но раньше система калибровки, то есть, если у тебя перед ранкедом, вот ты уже дошел до 13 уровня, и у тебя перед ранкедом хуёвый винрейт, да, там винрейт там 50%, 55%, тебе будут первые игры в калибровке будут хуёвые, прямо в помойке. Чтобы получить дохуя ПТС при калибровке, надо было иметь хороший аккаунт с хорошим винрейтом, то есть там 65% или выше. Собственно, я доходил до ранкеда с винрейтом 85-90%, потому что мы играли вдвоем в пати, анранкед, и, получается, я мог играть калибровку сразу. То есть первая игра в калибровке уже была против 4К или 3К мусоров. Если ты начинаешь первую игру калибровки против 3500 или 4К мусоров, это очень хорошо, потому что игрок с аккаунтом хуёвым, с винрейтом 50%, раньше начинал игру в калибровке против 2К мусоров или 1К мусоров. Ты мог начать первую игру в калибровке, и там против тебя буквально 1К мусора. То есть, если ты начинаешь первую игру в калибровке против 1К мусоров, тебе в среднем за калибровку дает там по 400-500 ПТС. То есть, ты выиграл против 1К мусоров, next игру ты играешь против 1,5К мусоров, понимаешь? Это невыгодно. А если ты начинаешь против там 3К мусоров или 4К мусоров, сейчас, сек, да, объясняю до конца. Итак, если ты начинаешь калибровку, ну это раньше, понимаешь, Татарыч, раньше. Еще, это информация, которую я сейчас говорю, это до того, как я стал стримером. До того, как я стал стримером, как я стал известным, как мне начали руинить игры. То есть, тогда еще разные аккаунты создавал, знаешь же, да. У меня было 4 аккаунта с винрейтами 70%, 65% в соло-ранкеде, кстати, в соло-ранкеде. Так вот, если ты начинаешь калибровку с 4К ПТС или с 3К ПТС, то у тебя огромный шанс получить каких-нибудь 5500, 5400, 5300 при калибровке. Если же ты начинаешь с 1К ПТС, с 1,5К ПТС, то ты при калибровке, скорее всего, получишь не больше, чем 4500. То есть, это буквально разница получить 4500 или получить 5К+. То есть, хороший аккаунт. Даже 4К можно было получить. Можно было получить 4200. Ты мог сыграть калибровку, ты мог выиграть в калибровке в 8 или даже 9 игр, и ты мог получить 4200 ПТС. Только потому, что у тебя был хуёвый аккаунт. Видел, как ты заходил в подъезд. Зашел следом. Увидел квартиру, заказал на твой адрес дилдо в размере 9 штук. Проверяй почтовый ящик, отрыжка на весь мир. Хештег стрельба по работягам байкудес лорд тарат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 у минус нога попича плюс качественный контент г. Такого по дефолту не может быть, потому что я всегда разворачиваюсь. За мной проследить невозможно. Ну, не, конечно, можно, но издалека.
Так-то вообще, я не люблю, когда у меня кто-то за спиной ходит, поэтому я всегда разворачиваюсь. Я же параноик. Короче говоря, я не люблю людишек за своей спиной. Ты бы не смог зайти за мной никуда. А если бы зашел бы, ты бы шел впереди меня, а не сзади меня. Потому что я всегда готов к удару в спину.